злоумышленников? Ну, понимаете, факт был такой кричащий, получил большой общественный резонанс, поэтому там были брошены довольно большие силы на раскрытие этого преступления. На месте происшествия преступники оставили следы пальцев рук. Причем в таком месте, где никто другой оставить не мог. На том письме, которое было приведено к зданию Макиевского горсовета, там остались черти пальцев. Угу. За период от работы, когда с момента Совершение преступления и до раскрытия прошло не столь много времени. Я вам сказал про объем работы. Более 10 тысяч человек было опрошено, которые могли бы дать какую-то информацию по этому факту. Более 3 тысяч доктилоскопировано. 2 февраля текущего года в Макеевке происходит нападение на дна таксиста. Два мужчины, которые сели в такси, производят в него выстрелы из травматического пистолета. Ему дается из машины выстрелить, он убегает. Они забирают из автомобиля 300 гривен. Спустя несколько дней путем проведения оперативных мероприятий мы этих людей задерживаем. Задержанные лица всегда подвергаются дактилоскопированию. Когда их дактилоскопировали, пальцы одного из них совпали с пальцами с места преступления. Практически сразу рассказал о том, что именно они это преступление совершили. Мотив – чистая корость, то есть попытка быстрого обогащения. Рецидивисты мы, или впервые привлекаются? Нет, один из них судим за хулиганку по части первой. Это, в принципе, не особо тяжкое преступление. И я не могу, не могу сказать, что это ли, лица причастные к криминальному миру. Абсолютно нет. Просто желание быстро обогатиться, нежелание работать, и это привело к тому, что имеют край, крайне низкий уровень социального так сказать, материального обеспечения. Поэтому пытались просто заработать быстро большую сумму денег.